Обними меня. Поцелуй в щеку или макушку. Я уже давно не пахну младенцем, а ты по привычке продолжаешь нюхать. Я буду целовать твои руки и крепко сжимать. Мама, я уже взрослый и знаю, какие муки, чтобы мне родиться, на свет появиться, ты проживала. Мама, я люблю тебя. Почти как своих детей. Но никогда не пойму все же, кого сильней. Мама, я скучаю. Особенно осенними вечерами. Я многого не замечаю, но благодарен, что всегда могу позвонить маме. Мам, ты не грусти. Ты воспитала хороших людей. И хорошие люди нам встречаются на пути. И мы тоже воспитаем хороших людей. Мам, я не тоскую. Это весьма печальные чувства. Я просто жду, когда поцелую. Поцелую, что ты мне дала про запас. Закончились. В ладошках.